Так, друзья, всем здравствуйте. Хочу вам показать один маленький интересный момент. Значит, вот у нас ЧП Арутюнян, я так понимаю, порезали карты по Чигирина. И вот они сначала порезали, а теперь они замеряют. И прораб вот отмечает себе в тетрадочку, сколько же квадратов они нарезали. То есть это, чтобы вы понимали, заказчик ДЖКХ, например, устанавливает, что нужно на Чигирина отремонтировать то-то, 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 такое-то количество квадратов ям. Вот. А эти парни берут и что делают? Нарезают самовольно, как им хочется, и те ямы, которые им хочется, а потом замеряют. Если они нарезали достаточное количество квадратов по тендеру, все, они начинают асфальтировать. То есть получается, что делают они там, где захотят. Вот так это работает у нас в Николаеве. Не то, что надо и где надо, а там, где они посчитают нужными. Вот видите, они пошли с рулеточкой к очередной ямке. Вот они ее сейчас замеряют. Все, вот они замеряют. Прораб себе в тетрадку записывает квадратуру, дабы не опозориться перед технадзором, что сделали мало. Вот. Второй нюанс, это, конечно же, глубина этих карт. Она у них очень интересная, но об этом позже. Вот видите, они сначала нарезали, а теперь они замеряют, ходят по дороге и меряют, сколько же они тут нарезали. То есть они даже не знают, что они тут понарезали. Так, на глаз. Интересное замечание такое. На Чигирина они порезали такие хорошие карты, причем резали на латках. Я вообще не эксперт, конечно, вот как должно правильно делаться, но мне почему-то моя логика подсказывает, что, например, ДЖКХ, проезжая дорогу определенную, вот, нас посылает туда мастера. Мастер конкретно хорошо смотрит дорогу, обследование проводит, да, делает какие-то замеры, где нужно поделать, да, и от этого рождается тендер, например, что он видит, что согласно ГОСТам там и всяких подобных нормативных актов, там, например, 500 квадратов нужно сделать ремонт дорожного полотна, пускай даже ямочного. Вот. И он, например, отмечает это как-то, да, то есть схема дороги, где указано, какие ямы необходимо сделать. Вот. Потом эту схему должен, наверное, получить подрядчик, но это логично. Вот. Подрядчик выигрывает тендер, получает эту схему, потом, значит, представитель подрядной организации проходит, обрисовывает, где нужно конкретно, согласно схеме, попилить, да, карты, заасфальтировать. Вот. Потом едет фреза, отмеченные участки она, значит, вырезает, и потом это все заделывается. Таким образом, значит, заказчик точно знает, что сделают конкретно те ямы, которые, да, он заказал, а подрядчик делает то, что от него требуют. И все красиво. Они вот это от себятина, они где хотят, там и режут. Конечно же, подрядной организации, например, да, выгодно работать. А для того, чтобы у них было больше работы, надо что? Чтобы на дорогах были ямы. А что для этого нужно делать? Во-первых, пилить асфальт не там, где надо, а во-вторых, делать его некачественно. Вот так и получаем у нас раз в год ямочный ремонт, а то и 2 раза в год на одном и том же месте. Ну это же правда, ребят. Вот так.